Всем привет, друзья мои! Давненько, очень давненько я не выходил на этом канале на связь. Так что всем, кто меня потерял, приношу свои искренние. Год был прошедший очень тяжелый. За это время я произвел очень много дел, работ, которые отнимали у меня очень много времени. И не мог заниматься поисками, о чем я очень все это время сожалел. Как говорится, охота пуще неволи, но время никак не позволяло. И вот спустя год я снова, друзья мои, выбрался наконец-то. Первые поиски за этот год. Так что, если вы смотрите, если вы ждали меня, моего возвращения, то я очень рад и очень вам благодарен за то, что вы сейчас смотрите. Ну и, конечно же, я очень рад, что я наконец-то выбрался на эти поиски. В общем, сегодня у нас зимний поиск. Я говорю тихо, потому что нахожусь на берегу реки. Это местечко, скажем так, недалеко от жилого массива. Здесь даже слышно, я не буду поднимать видеокамеру, здесь слышно голоса. Какие-то там люди ходят, то ли катаются на горках, то ли чем-то занимаются, какими-то своими делами. Ну и обстановку я не могу показывать, где нахожусь, чтобы этот маршрут не прочитали те, кто разбирается в местных округах. Но я забрался в такие дебри, чтобы меня особо было не видно со стороны. Надеюсь, эти дебри сейчас плохо, зеленки нет, листьев нет. Маскировка очень плохая, все далеко проглядывается. Ну вот такая вот получается обстановка. Справа берег реки. И там немножко обстановка. Ё-моё. Ё-моё. Они там гуляют, походу на горках катаются. Надо мне немножко зайти поглубже. Люди на горках с этого населенного пункта катаются рядышком. Там то ли дети со взрослыми, непонятно. А я тут шабаркаюсь. В общем, не буду показывать это место, чтобы не спалили. Ну, в общем, приехал я по пути, скажем так, по работе ехал. И это местечко я давно планировал в него заехать. И вот эти планы произошли. Блин, голоса очень близко слышно. Вот, наконец-то, планы эти произошли. Я приехал. И буду искать. По преданиям, по слухам, раньше здесь пытались искать золото на берегу этой реки. И так я и не понял, то ли находили, то ли пытались искать. Все это, скажем так, на уровне слухов. Поэтому я пришел сегодня на разведку, посмотреть, проверить, сделать пробные скважины. Взял с собой свой бур, который я уже не доставал сколько лет. Взял с собой пока 2 колена, 2 метра. Думаю, этого будет достаточно в качестве разведки. И сейчас упадет, не упадет. Ладно, пусть лежит тогда. И взял обе насадки. Я, честно говоря, ребят, уже не помню, какая насадка рабочая. Вроде рабочая была вот эта большая. У меня их 2. Потому что одной, я помню, работал, тренировался, экспериментировал. И походу, да, точно, вот эта маленькая, она из тонкого железа, и она погнулась, видно. Потому что я взял обе, не стал дома разбираться. Взял с собой, думал, разберусь на месте. Да, это значит не рабочая, она погнулась. А вот это у меня уже была сделана из более толстого железа. Это хорошая. В общем, вот это сейчас буду работать. И тут у меня пакетик со всеми гаечками, болтиками, шайбочками, чтобы собирать колено. Блин, походу голоса идут, то ли ко мне близко, то ли ко мне сюда точно не пойдут. Здесь делать нечего в кустах. В общем, сейчас собираю бур и буду бурить. Место я примерно определил сейчас. Шел, пока осматривался. Земля вроде мягкая, кстати. Ух ты, я с собой не взял пробивалку. Я даже не подумал, что земля замерзнет. Ну ладно, попробую сейчас буром пробить, если что. Должно пробиться, по идее. Морозов еще сильных не было у нас. Да, должен сейчас пробиться. Вот так вот этим проковыряю. Ну и все, погнали. Сейчас буду бурить. Да нет, земля-то замерзла, кстати. Мне показалось, что мягкая. Нет, не мягкая, твердая уже. Замороженная. Лишь бы только не глубоко. Если глубоко будет не пробомбить, я ручкой от бура бомблю. Уж чем есть.
Блин, не идет нифига. Верхушка земли замерзла, верхний слой. Крутится на месте, все проморожено. Вот блин, а проблема-то выскочила какая. Блин, проблема. Я забыл про эту проблему-то, не подумал даже. Ну вот, рассказываю. В общем, слава богу, удалось пройти этот верхний мороженый слой. Пришлось всем своим весом повиснуть на буре, на ручке. И под своей тяжестью процарапал, в общем, этот мороженый слой. Дальше пошло уже мягко. Но это мягко сразу почему-то сразу глина пошла какая-то черная. Даже не глина, полуглина, полупесок, хотя она форму принимает, не рассыпается. Видно, что как глинистая, но не глина. Какой-то полупесок непонятный. И тоже тяжело идет, хоть и мягко, но тяжело. И вынимается тяжело. Прилипает глина сама к себе. Фух. Итак, рассказываю. Пробурил метр почти. Немножко до ручки не хватает, чуть-чуть не доходит. Сейчас наращиваю второе колено, 2 метр, и продолжаю бурить. Скажу я вам, идет очень тяжело. Глина вынимается с трудом. Это как поршень в цилиндре. Даже 2-3 витка, 2-3 оборота уже поднять невозможно. Я уже все силы потерял на подъем этого метра. Итак, рассказываю. Я пробурил уже больше метра, где-то метр и 15 сантиметров примерно. В общем, бур у меня закончился, первое колено, и второе уже началось. И пошел наконец-то песочек. Глину я прошел. Итак, в общем, я не знаю, что дальше делать. В общем, у меня закончился уже 2 метр бура, второе колено. Получается, я пробурил 2 метра в глубину. Фиг знает, что делать. В общем, так я гравия не встретил. Ни гравия, ничего не пошуршало, не поскрипело. У меня в машине, конечно, лежат. Я все 4 колена взял в машине. Может, мне сбегать за 3-м коленом тогда. Посмотреть, что дальше будет или не будет. В общем, сходил за 3-м коленом. В машину пришлось бегать. Решил все-таки пробурить. Посмотреть, что дальше будет. В общем, сейчас одеваю 3-е колено и погнали дальше. Блять. Фу, блядь. Фу, блядь. Рассказываю, пробурил уже почти 3 метра. Где-то примерно 2,80 в глубину. И ничего не меняется. Идет все этот песок. Получается, глина с самого верху была метр. И уже 2 метра песка идет. И вот в самом конце уже, в самом низу вернее, пошел мокрый песок. Видимо, там уже вода прибывает на дне скважины. И поднимать вообще супер тяжело стало. Еле-еле уже поднимаю. Поршень длинный, 3 метра поршня получилось. Его никак сил не хватает, чтобы вверх поднять. Дальше я уже смысла не вижу бурить. Глубина дикая.
И, в общем, я придумал план. Все, что я должен был набурить, ну, а то, что я набурил, я заберу с собой. Сейчас положу в мешок и в мешке увезу домой в машине. Ну и дома в тепле баню затоплю и в бане промою. Так, скорее всего, потому что, ну, зимой сейчас где-то минус 10, наверное, даже похолоднее, минус 12, наверное. Ну, промывать в холодной воде сейчас и булькаться вообще никакого желания нет. Поэтому я даже лоток с собой не брал. Ну все, закапываю и эту нижнюю часть забираю с собой, чтобы никто не провалился, никакие животные, никакие букашки, таракашки, зайчики, мышки, лягушки. Нужно всегда закапывать. Все, скважину закопал, беру мешок и тащу его. Тут где-то ведро примерно по весу килограмм. Блин, мешок рвется. По весу килограмм 20 примерно. Сейчас буду до машины еще дотащить. Может, придется, наверное, даже 2 ходки делать. Мешок рвется. Сначала мешок утащу, потом за буром вернусь. Я за одновременно все не утащить будет. В общем, рассказываю, бур утащил. Вернулся за мешком. Ну, там не километры примерно, как я вначале сказал. Где-то, может, метров 500-600, наверное. Но, тем не менее, это ходить далеко туда-сюда. В общем, мешок я поподнимал. Его в руках тащить вообще будет супер неудобно. Во-первых, он грязный, я не хочу пачкаться. Все, он уже весь в глине, весь в песке, сырой. А во-вторых, он даже не 20 килограмм весит. Он весит больше. Килограмм 30, наверное. Земля тяжелая, сырая. Ну, песок, вернее, нижний. С водой весь. Так что придется тащить его волоком, скорее всего. Вот так. А волоком я нахожусь около реки. Придется еще в гору поднимать. Сейчас вот покажу немножко. Вот это все возвышенность. Здесь перепад высоты где-то метров 20, наверное. Сейчас надо в гору подняться. И там уже по ровному месту, по полю, еще метров 500 где-то топать до машины. В общем, я не подумал про этот момент. Вообще надо было ведро какое-то взять с ручкой. Хотя бы за ручку удобнее было бы. А мешок, ну, в руках тащить нецелесообразно, считаю. Потому что он хотя бы скользкий, он может сам ехать. Мне главное сейчас подняться в гору. А там уже по ровному месту он легче будет, удобнее. Мне главное в гору не соскользнуть самому. Не соскользнуть, не упасть. Аккуратно вот так вот потащу его. Ну, хорошо едет, он скользкий. Скользкий пакет. И по снегу хорошо скользит. Все, хоть не в руках тащить эти 30 килограмм. В следующий раз надо будет какие-нибудь саночки взять с веревкой. Чтобы за веревку было бы гораздо удобнее. Или даже этот же самый мешок. Уже темнеет. Время уже... У нас на севере рано темнеет. Часа, наверное, 4 где-то. Середина зимы. В середине зимы темнеет очень рано. Вроде еще рабочий день идет, по сути. А уже вечер. Уже сумерки, ничего не видно. Фу, блин, рука устала. Надо передохнуть. Итак, я уже приехал домой и буду промывать. Здесь примерно по объему лотка 4 или 3. Кто специалисты, может, и за 2 бы лотка промыли, но я большим количеством не буду загружать лоток. Чем меньше, тем удобнее промывать. Ну, набрал воды в тазик, в такое корыто, в строительное. И все, погнали, промываем. Вот такая жижа получается, и эту жижу можно сразу сливать. Все, на дне уже ничего не осталось. Все плавает в растворе. Ну, как цементный раствор получается. Странно, почему так. Так, пришла мне еще одна идея в голову. В общем, чтобы проверить, правильно ли я делаю или неправильно, вдруг у меня что-то смывается отсюда, и я не замечаю. Нашел в рыболовном наборе 3 дробинки свинцовых. Вот они, грузила из них делаются, из свинца. Я сейчас эти свинцовые грузила разломаю на половинки, расщеплю. Вот тут есть прорезь у них, и по прорези эти половинки сделаю. То есть 3 дробинки будет 6 половинок. И тоже заброшу их сюда
в лоток и буду промывать вместе с грунтом. И посмотрю, останутся они потом в итоге после промывки в этом лотке. Потому что свинец, он по своей тяжести примерно рядышком с золотом находится. И хотя бы уже будем знать, остается свинец в лотке, правильно ли я все делаю. Или в итоге этот свинец потеряется вместе со смываемым грунтом. Или останется на дне лежать. По идее, он должен остаться на дне. И таким образом мы сможем проверить, остается ли золото на дне. Теоретически, вернее, должно оставаться или не должно. Так, еще одна дробинка. Где она? Вот она. Бляха-муха, ну это полный капец. Это полный капец. Камера остановилась сама по себе в режиме, пока я промывал этот лоток. Я все промыл. В общем, все полностью. Грунт закончился у меня в мешке. Пустой мешок. Здесь я полностью доотмыл. В общем, дробинки, которые я бросил, которые я разломил, получилось из 3 дробинок, получилось 6 половинок. Я все промыл, дробинки оказались на самом дне в этом лоточке. Сколько я рассказывал, сколько показывал, в итоге все похерилось. Я только сейчас проверил запись, и оказывается, там половина не записалась. Почему-то запись остановилась в середине. В общем, вот они дробинки. Еще раз показываю, еще раз рассказываю. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Они все остаются в самом уголочке, вот здесь внизу. В самом уголке, в самом низу рифлей, в общем, получается. То есть они даже не перескакивают на вторую рифлю, на третью. Соответственно, и золото, если оно там есть, оно точно так же будет оставаться в самом низу. И неважно, какие размеры этого кусочка, какие размеры этого золота, большие или маленькие. В любом случае, золото тяжелее любого песка, тяжелее любого грунта. И песочек, камешки, они будут смываться, и глина будет смываться. А золото, вот как по примеру свинца, оно будет оставаться в самом низу. Вот видите, они остаются внизу. И, кстати, на удивление, я тоже про это сказал. Очень много шлиха для такого места, откуда я взял этот грунт, эту пробу. Итак, все довел, сколько смог. Сейчас я уберу дробинки, потому что они булькаются там внизу. Перемешивают весь осадок, который внизу остался. И мешают просто работать. В общем, видите, 6 дробинок остались все на дне в лотке. Итак, рассказываю. Я сейчас все внимательно просмотрел, пока были руки свободные без видеокамеры. И показываю, сверху плавает белый кварцевый песочек. То есть это говорит о чем? О том, что я не полностью все отмыл. Специально его оставил, не до конца не стал отмывать, чтобы показать, что легкая фракция, кроме тяжелой, еще легкая даже осталась в лотке на самом дне, на самом донышке. То есть, соответственно, золото, если бы оно там было, не должно никуда уплыть. Оно должно было остаться вместе с тяжелой фракцией, вместе с магнетитом на дне этого лотка. Вот видно, магнетит есть. Тяжелый черный песочек остался, вот вперемешку с белым он сейчас уже перемешался. Соответственно, вся тяжелая фракция, она осталась на дне лотка. Но, к сожалению, золота здесь я не увидел. Может быть, в теории там что-то есть в виде пыли, но видимых частичек, видимых пылинок нет, к сожалению. Ну и неудивительно, потому что я не добурился до гравия. Скорее всего, он залегает где-то еще глубже. Но и так, друзья мои, глубина была 3 метра. Это уже перебор, очень перебор. Глубже бурить я просто не вижу, не имеет смысла. Друзья, обязательно ставьте лайки, пишите комментарии, на этом я буду заканчивать. До скорой встречи, а я продолжаю искать золото. Скоро буду искать его в другом месте, а в каком вы узнаете в следующих роликах.